ॐ वृन्दावै तुलसीदेव्यै प्रिया वै केशवस्य च कृष्णभक्तिप्रदे देवी सत्यवत्यै नमो। श्रीकृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानन्द श्री अद्वैत गदाधर शिवासादि श्री गौरभक्तवृन्द। हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे। हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे। So first of all, offer my humble respectful obeisances unto the respect of my Pad Padma Nityalila Pravishtam Vishnupad Ashtukara Satasya Srimad Bhakti Vedanta Srila Vaman Goswami Maharaj and Nityalila Pravishtam Vishnupad Ashtukara Satasya Srimad Bhakti Vedanta Srila Narayan Goswami Maharaj, and simultaneously offer my humble respectful Dandavat Pranam to Sri Nityalila Srimad Bhakti Vedanta Swami Maharaj and all senior devotees and devotees and present here for my respectful guests. Прежде всего я предлагаю свои поклоны. Вы можете, пожалуйста, прикрыть окошки, сквозняк очень сильный, вот там за Гурудевом тоже закрыть, вот с той стороны, ага. Может быть, там сзади одно, там оставить, Гурудев продувает. Задние можно. Задние окошки? Ты говорил, спрашивала девки? Continue. Okay, today is very special auspicious day, and the Raghunath Das Goswami disappearance. So evening will be discussed about his life history and his contribution. Итак, сегодня в высшей степени благоприятный день, потому что сегодня день ухода Шрилы Рагунатхи Даса Госвами. И вечером мы будем описывать его жизнь, его вклад. But here we continue discuss about Brihad Bhagavatamritam, complete by Srila Sanatana Goswami Pad. А сейчас мы продолжим обсуждение Шри Брихад Бхагаватамриты, который написал Шрила Санатана Госвами Пад. We discuss about Gopkumar Katha. И мы продолжаем обсуждение Гопа Кумар Катхи. The story of Gopkumar. История Actually, Гопа Gopkumar Кумара. is telling his own experience of his bhajan sadhana to his disciple Mathura Brahma. И что же это за история? Это как Гопа Кумар, он описывает свой собственный опыт, свою жизнь своему ученику Мадхурскому браману. So yesterday I told, Gopkumar told his own life history, how he received Nam Diksha from his Guru. What is the name of Guru? Как зовут его гуру? I always remember, don't forget Guru's name. И вчера мы обсудили то, как Гопа Кумар получил посвящение, получил Гопала мантра от своего гуру, которого зовут Джаянта. Запоминайте эти имена и никогда не забывайте имя гуру, своего гуру также. Always I am saying, don't forget 3 names. Я всегда говорю, не забывайте 3 имени. Your spiritual name, Ваше духовное имя, Guru's name, имя вашего гуру and Holy name. holy name. и святые имена, святое имя. Understand? Martava Satata Vishnu. Always remember to 3 names, Guru, and Guru name, Krishna names, and spiritual names. Всегда помните 3 имени. Имя вашего гуру, имя Кришны и ваше духовное имя. Because when 1 year passed, no one call him А то бывает так, spiritual name. что проходит год, никто не называет преданного по имени. So for this regard, he already also forgets his spiritual И name. он даже забывает свое собственное духовное имя. That is going.
After 1 year, Через after 1 год. year, when Gurudev come and Gurudev asks, hey, what is your spiritual name? Gurudev, I forgot. Через год гуру приезжает и спрашивает: «Эй, какое у тебя имя?» «О, Гурудев, ты знаешь, я забыл». Okay, so just I told Gopkumar, he told his life history and his experience and realization. Итак, Гопа Кумар, он описывал свою жизнь и свои реализации, свой опыт. Yeah, how did he receive Nam Mantra Diksha from his Guru Jayanta? Как он обрел нама мантру и дикшу от своего гуру Джаянты. Then Gopkumar, he felt his Guru disappear, И когда гуру Гопа Кумара исчез, and he felt pang of separation from his Guru. Гопа Кумар испытывал огромную боль разлуки со своим гуру. Then he left Vrindavan. Он оставил Вриндаван Then he came и прибыл in Prayag, в Праяг, where the three rivers meeting together, Ganga, Jamuna, Saraswati. где встречаются вместе три реки: Ганга, Ямуна и Сарасвати. And especially in the month of Magh, И в особенности в месяц Маг, in the end of January and beginning of the February, в конце января и начале февраля, big celebration was going on there. проходит большое празднование. And also he saw how the different sadhus, they performed their activities. И он видел, как все разные саду, они совершают свою религиозную деятельность. And why I'm saying, because he saw many kinds of sadhus, Он увидел многих саду many kinds of their also activities, и то, что они делают. especially in India, many kinds of sadhus. В особенности в Индии Kori очень sadhu, много Jnani различных sadhu, саду. yogi sadhu, Карми саду, Бхакта Гьяни саду, саду, йоги саду, бхакта саду, Kapalik sadhu, Капалика саду. Agardani sadhu, А вот это. Агарданика саду. understand? А вот это Агарданика саду. And also flake sadhu also. Yeah, they're not real sadhu. Ну и Just всякие acting ложные as саду. cheating sadhu. Саду мальчики тоже туда приехали. And understand? Some also what is called dreadlocks, jatalhari. У некоторых саду были длинные волосы, заплетенные в дреды. And many sadhu they have also many what is called choti. У некоторых саду у них там много шив торчит. Understand? Yeah, this Western countries also people they like this, На many kinds Западе, of their choti. And different choti also different color. they are putting. сейчас на Западе вот такая мода, тоже люди, они оставляют различные вот эти прядки висят и разными цветами еще их красят. You have seen it? Когда-нибудь видели Yes, in такое? airport you can see. В аэропортах. There one choti С одной стороны одна шика торчит, and very одного nice цвета, red другой color, black color. красивого красного цвета, черного. Have you seen or not? Yes. Вестern саду. So, and different activities also. И у них они занимаются различной деятельностью. Naga sadhu also. Нага саду, And обнаженный саду, completely naked sadhu there. полностью без одежды. And then putting also and many kinds of dust and chai bhasma. Они на себя помещают различные порошки, пыль или даже пепел. If you go the Kumbh Mela or these types of place, you can see not 100 types of the sadhus there. Если вы отправитесь в место Кумбхамела, вы увидите подобное. Не только эти, то, что я писал, еще множество других видов различных саду. Then you think, oh, which sadhu do I like? И вы подумаете, какой же саду мне больше нравится? So do I like every sadhu? А вы можете сказать, да мне все саду Every 3 нравятся. days you can stay one of the sadhu. И каждые 3 дня вы можете там находиться с различными саду. Understand? Then you become Avadhuta Nityananda Prabhu. И вы станете как Нитянанда Прабху, Авадхутой. Understand this? Nityananda Prabhu, he met all kinds of sadhu. Почему я так сказала? Нитянанда Прабху, он встречался со всеми видами различных саду. Understand? Понимаете? But Nityananda is Bhagavan. For this regard, Но Нитянанда Прабху это Бхагаван. he did not Дискриминация. attach to anything. И поэтому он не был на самом деле никому из них привязан. Там было всевозможных саду собралось.
Have you been there? If Когда you были go Mela, на Кумбай-Меле, если вы туда отправитесь, вы это все увидите. some sadhu you can see their head down and two legs as like this tree. И некоторые саду, они стойку на голове делают, и две ноги у них вот вверх вздернуты, подобно как двум ветвям, как дерево стоят так. But Gopakumar, he saw one poor Brahman Но Гопакумар, он заметил одного бедного who брамана, worshipped his Thakurji Narayan Salagram Sila. который поклонялся своему Такурджи, Нарайна Шалаграма Шиле. And he said, I told very nice, and then he offered some Bhoga Thakurji. И тогда, вчера я это писал, и он предложил также, он предлагал Богу Такурджи. And he was dancing, singing, glorifies his Thakurji. Он пел, танцевал и прославлял свою Такурджи. Then he distributed prasad to everybody. И затем он распространял просад всем. And he told, this is the mercy of Jagadishwar. И он говорил, что это милость Джагадишвары. Jagadishwar means Джагадишвара who is the означает, supreme controller of the universe. что это верховная сеть Господа, верховный управляющий всей вселенной. Then the Brahman put his Thakurji on a small box and closed. И тогда этот браман поместил свою Такураджи в коробочку и закрыл. Then Gopakumar told, I cried. И Гопакумар сказал, когда я это увидел, я заплакал. Asked to the Brahmana, И спросил этого брамана, hey, why did you put him in this small place? зачем ты поместил его в это маленькое пространство? And how will you take breath? Как он там будет дышать? And how will you also then turn his body? Как он там сможет переворачиваться? When you will wake up, and how drink water? Why is that water? Nothing. А когда он проснется, где же ему попить воды? Gopakumar, these types of. Then that Brahman he told, actually this is called Salagram Sila, this is called Supreme Personality of Godhead and Bhagavan Narayan. И этот браман ответил ему, на самом деле это Шалаграм Шила, это Верховный Господь Нараяна. He is the maintainer and he is the protector of all the living entities. Он поддерживает и защищает всю вселенную, все живые существа. He lives in Vaikuntha Dham. Он живет на Вайкунха-дхаме. But he manifests in this matter world in the form of Salagram Sila. Just he accept my small service. Но он проявляется в этом материальном мире, как Шалаграма Шила, для того, чтобы принять мое маленькое служение. His wife is called Lakshmi, the goddess of fortune. He accepts about these small things. Но он принимает эти маленькие вещи. This is his mercy. И в этом заключается его милость, и его смирение, дание. These things. So in this way, the Brahman he glorified about Narayan Tattva. Итак, этот браман, он прославлял Нарайна Татву. Then Gopakumar told, oh, you are the best recipient mercy of Lord Bhagavad Kripa Patra. И тогда Гопакумар он сказал, что ты являешься Бхагават Крипа Патрой, вместилищем милости Господа. Then that Brahman told, hey Gopa, no. Но браман сказал, I Гопакумар, am нет, not the best recipient of mercy of Lord. я не таков, Because I am poor Brahman, how possible to serve to him? потому что я бедный браман, как я могу служить Господу? I have nothing. У меня ничего нет. Just say offer and once and what is called sweet candy to him. Я одну конфетку little могу предложить, и немножко водички. And I have no bhakti, nothing this way. У меня нет бхакти, ничего. If you see the Thakur Seva, the service to God, then you go South India, Ananda Padmanabh, the king himself served his Thakurji, and he spent all his wealth money for Lord Ananda Padmanabh. Если ты хочешь увидеть настоящее поклонение Господу, ты должен отправиться в Южную Индию, в храм Ананта Падманабхи, где сам царь служит Такураджи и поклоняется ему с помощью всего своего богатства. As like Srimad Bhagavatam described, what is his name? Ambarish Maharaj. Как в Шримад Бхагаватам описывается история Амбариш Махараджа. You know, Ambarish Maharaj is the king of whole universe. Амбариш Махарадж был царем всей Bhagavati вселенной. Raja. But he engaged all his limbs and body served to Thakurji. Но он задействовал все свои части своего тела для служения своим божествам, Такурджи. So in the same way, the king of Ananta Padmanabh, he serves his Thakurji with his wealth, money, and everything he did.
Итак, царь в этом месте, в Ананта Падманабхи, он поклоняется божеству с помощью всего своего богатства и денег. I told this Katha now. Я уже рассказала. Then Gopkumar, he chanted his Gopal mantra and Nam Sankirtan. Then he very quickly arrived in South India in Ananta Padmanabh. И Гопакумар, он стал воспевать Гопала мантру, и очень быстро он оказался в этом храме Ананта Падманабхи. Because always I am saying these things. Sanatana Goswami will explain, Nam mantra is very powerful. Fulfill all your desires. Как я уже сказала, что нама и мантра необычайно могущественны, они могут исполнить все ваши желания. Nama Chintamani Krishna Chaitanya Rasavigra Purna Suddha Nitya Mukto Avinna Tvat Nam Namina. There are no difference Harinam and Sri Hari himself. Нет никакой разницы между Харинамой и Шри Хари, Господом. But in this Kali Yuga, Harinam is higher than Sri Hari. Но в эту Кали-югу Харинама выше, чем сам Шри Хари. Then Gopkumar, when he arrived in Ananta Padmanabh, then he became surprised И, how king worships his Thakurji Ananta Padmanabh. и когда Гопакумар, он прибыл в этот храм Ананта Падманабхи, он поразился, как царь служит Такураджи. Nice, beautiful golden temple and Sarana Mandir. Прекрасный золотой храм, Сварна Мандир. How many doors in the Сколько mandir? там дверей? 3 doors. 3 главные двери. In the main temple, 3 doors. В главном храме 3 главные двери. 7 gates. Да, там 7 дверей, входов. Yeah? Но вот, чтобы получить даршан, там 3 двери. Understand? If you go to South India, Если вы отправитесь в Южную most of Индию, all of the what is called temple, 7 gates. то на пути к главному храму, в алтарную, ведет 7 больших дверей. But the temple of Ananta Padmanabh, 3 doors are there. И когда вы уже входите в этом храме Ананта Падманабхи, там есть 3 двери. Understand? First door, you can see the lotus feet of Lord Ananta Padmanabh. Через первую дверь вы можете получить даршан лотосных стоп Господа Ананта Charan Kamal Падманабхи. Darshan. И вы получаете Чарана Камал Даршан. Then middle door, you can see Lord's navel's Средняя lotus дверь. navel, Navi Kamal Darshan. Вы можете получить Наби Камал Даршан, лотосный пупок, даршан лотосного пупка Господа. From the navel, manifestation lotus stem, and the lotus also blossom. In the top of the lotus, Brahmaji is manifest. Из лотосного пупка Господа выходит стебель лотоса, и на распустившемся лотосе наверху проявлен Брахмаджи. And in third door, and you can see very nice, beautiful lotus face of Lord Ananta Padmanabh. И через третью дверь вы можете увидеть прекрасное лотосное лицо Господа Ананта Падманабхи. Sankachakra Pada Padma, he has 4 hands. У него 4 руки. Laying down on the bed of Anantadev. Он лежит на кровати, которая представляет собой Анантадев. Who is Anantadev? Because Lord Baladev Prabhu himself manifested in the session. Кто такой Анантадев? Это сам Господь Баладева проявляется в образе этого змея Анантадева. So if you go and see the really. So and they are Brahmana, they servicing very nicely. Итак, эти браманы, они так прекрасно поклоняются там. One day or 2 days before I was told how the Brahmanas, they serve to Lord Ananta Padmanabh. За день до этого я вам рассказывала, как браманы, они там поклоняются этому божеству Ананта Падманабхи. And full of opulence, Vaishali. И там все исполненное швари, богатство и величие. Every 3 hours they change the dress of the Thakurji. И каждые 3 часа они меняют одежды Такураджи. Every 3-4 hours they offer different kinds of delicious food for Thakurji. Каждые 3-4 часа они предлагают вкуснейшее угощение Такураджи. I told this thing. Я уже это все описала. Even outside, Brahmana dancing, singing, glorification of Lord Ananta Padmanabh. Также снаружи браманы поют и танцуют, прославляя Господа Ананту Падманабху. And also doing many stāva, stuti, recitation, glorification Lord Ananta. И возносят всевозможные ставы и стути, молитвы Господу. Vishnu, no? He who made this. Как Вишну, Sankachakra Gada вот Padmadhari. нарисовали. Шанка Чакват. Who did this? Кто это нарисовал? Very nice. Вчера Бызбой. ребята, которые были, очень красиво были.
Very Говорит, beautiful, очень красиво. Николай, который братик, сестра и... Nice boy. Хороший юноша. That is very nice. Good, huh? Очень красиво нарисовали. Yeah. More and more to improve. Вы можете еще больше практиковаться, еще красивее сделать. Hmm? For one day we made. So I told Gopkumar when he saw, then he became very surprised. Then he thinking if he would become the temple president, Ananta Padmanabh, then we serve most and very nicely. И Гопа Кумар, он подумал, вот если бы я стал президентом храма, этого храма Ананта Падманабхи, то я бы служил еще больше. Yeah. Because mantra fulfill all your desires. So for this regard, and Lord Ananta Padmanabh had come in the dream of king. Итак, Гопа Кумар, он стал повторять Гопала мантру, которая исполняет все желания. И тогда Господь Ананта Падманабха пришел в сон того царя, этого And царства. Lord direct told to king, after your death, this boy Gopkumar, he will be the king of this place, Ananta Padmanabh. И Господь Анантадев обратился к царю и сказал, что после твоей смерти этот юноша, Гопа Кумар, он должен стать наследником, он должен стать царем и поклоняться мне. Then, after a few days, the king left his body in Gopkumar, he became the king of Ananta Padmanabh. И через несколько дней царь заболел и оставил свое тело. И тогда Гопа Кумар стал царем Ананта Падманабхи, этого царства. Now he king of Ananta Padmanabh and served very nicely. И он стал служить так прекрасно, More improving. даже еще Servicing more больше, and more. больше служения. Look, before he was cowherd boy. До этого он был мальчиком-пастушком. You understand? Понимаете? Before he was cowherd boy in Govardhan На Кавардхане. and who was herding the cows. Он пас коров. And now he is the king of А теперь он стал царем Ananta Padmanabh. вместо Ананта Падманабхи. You can imagine. Вы можете себе представить? Lord, he makes this way also. Вот что делает Господь. And with complete penniless, Lord makes him Бедняка king. он делает царем. Or who is king, Lord makes him penniless. А из царя он может сделать бедного, царя он может сделать бедным. So now coming in this way, the Gopkumar, he arranged very nice, beautiful service to King Ananta Padmanabh. Итак, Гопа Кумар, он организовал прекрасное служение Господу Ананта Падманабхи. But his little bit mind disturbed. Но его ум был слегка беспокоен. Why? Почему? Could you remember? Помните? For two reasons. his По двум mind- причинам. What are the two reasons? Какие причины? And they are Brahmanas. And they only follow the rules and regulations of Varnashram Dharma. Эти браманы, они следовали очень строгой варнашрама-дхарме, And another, разделены на касты. they are devotee and Vaishyajama. They are following all the rules and regulations. А вторая причина, эти браманы, они были очень строги в правилах и предписаниях. They are very strict. Очень-очень строгие. For that. Почему? And 12 o'clock, they have to close the door of Lord Ananta Padmanabh. То есть, например, в 12 часов они закрывали Anybody двери will come from храма. our country to Если take darshan, кто-либо, they will not allow. And 1 second, if you late, they will not allow to open the door. если кто-либо приезжал из дальних стран, и он опоздал всего лишь на секундочку, то браманы они уже не открывали для него двери, For чтобы this I получить give дальше. example in Vrindavan, if you go temple of Govinda Dev, Точно так же во Вриндаване, если вы пойдете в храм Говинда Дева, just 11:30, в 11:30 and they also close the door. они закрывают двери. And if you 1 second Если даже на секундочку late, вы опоздали, if you ask, oh, please give darshan, I have come from very far Russia.
И вы, Just take darshan. и вы просите, смотрите, я приехал издалека, из самой России, пожалуйста, дайте мне получить даршан. They will not allow. Они не разрешают. And if you give bribes, money, they will not. Вы даже им взятку, если будете предлагать, они не примут. Oh, did you take this money? Just Пожалуйста, вот возьмите денежки, только откройте дверку. Нет, нет. They are very strict. Они очень строги. And yeah, have you been Govinda Dev Darshan? Вы когда-нибудь получали даршан Говиндадева? Vrindavan. Во Вриндаване? Sometimes our parikrama cannot take darshan. And Govinda Dev, if they little bit late, that pujari they don't allow. Иногда в ходе нашей парикрамы мы иногда, если, например, запаздываем даже не намного получить даршан этого божества, то пуджари, он не разрешает открыть двери такой раджи. So for this regard, Gopakumar mind to be disturbed. И поэтому ум Гопакумара был слегка беспокоен. And though he is king, but he cannot do anything in the rules and regulations of the Brahmanas. Несмотря на то, что он был царем, он ничего не мог поделать против правил предписаний этих браманов. Understand? He cannot kick out the Brahmanas. Он не мог He выгнать cannot этих give браманов, punishment, chastisement to the Brahmanas. не мог их наказать. And for this regard, I told the story of Ramanujarya. И поэтому в связи с этим я рассказал историю о Рамануджачарье. So now coming in this way, in the meantime, some Vaishnavas, they came from south, Jagannath Puri. И тогда некоторые вайшнавы, они прибыли, и в то место пришли браманы с юга, из Джаганнатхапури. They glorified about Lord Jagannath. И они стали прославлять Господа Джаганнатху. Lord Jagannath is very merciful. Господь Джаганнатха необычайно милостив. Always is your smiling face Он всегда улыбается. and big mouth У него огромная and улыбка dilated eyes. и распахнутые глаза. And his two hands as they look, he is calling, all my devotees come. И двумя своими руками он протягивает руки к вам и просит: «О, все мои преданные, пожалуйста, идите ко мне». And just he 3 hours take rest. Он отдыхает только лишь 3 часа. 21 hours А 21 his door час. completely open. Его двери распахнуты. And anybody can come and take darshan his beautiful form. Все могут прийти и принять даршан его необычайно красивого образа. No discrimination of caste, race. И там нет никакой дискриминации в касте, расе. Any caste race can enter in the temple of Lord Jagannath and take darshan. Любой может зайти в храм Джаганнатхи и получить его даршан. You are Brahman, Kshatriya, Vaishya, they are not discrimination. Там нет никакого распределения на браман, кшатри, вайшья или шудра. You can take Mahaprasad in the same plate. Ты можешь принимать махапрасады с той же тарелки. They are not discrimination. You are Brahman or Kshatriya. Они не будут различать, ты браман или кшатри. Все из одинаковых тарелок. If you enter in the temple, in the market of Ananda Bajar, you can see. And no need to buy any prasad. Если вы придете на рынок, который называется Ананда Базар при храме The Джаганнатхи, Brahman will say, come, take prasad. вам не нужно будет покупать просад, браманы будут подзывать вас и давать вам все так. Hundreds. The Сотни, people. сотни людей They туда are asked to приходят. take prasad. Они будут просить вас: пожалуйста, возьмите этот просад. They give you lot of prasad in your hands. Они будут давать вам много просада And в ваши no руки. need to buy. Just Не нужно ничего покупать, просто берите так. if you go 3 or 4 sup, then your stomach completely hurt. Если вы подойдете к таким 2 или 3 браманам, у вас желудок полностью наполнится. No need to buy. Не нужно ничего покупать. Understand? And same plate they are giving. The Brahman, Kshatriya, Vaishya, И они and all дают them. этот просад в одинаковых тарелках, и браманам, и кшатриям, Because this всем is кастам. Mahaprasad. Потому что это махапрасад. The remnants of Lord. Это остатки трапезы Господа, Amrit, Adhamritam. Адхамрита. Understand? Это нектар. So it's a nectar, lips of Lord Jagannath. Высочайший нектар, который сошел с уст Господа Джаганнатхи. Very beautiful place in there. Такое прекрасное место. And outside of Lord Jagannath temple, many Brahmanas, they dancing, singing, speaking, and
glorify the pastime of Lord Jagannath. И снаружи храма Джаганатхи множество браманов танцуют и поют и прославляют Господа. If you go inside of Lord Jagannath temple, you forget. You will never think I will come out. Когда вы зайдете внутрь храма Джаганатхи, вы позабудете обо всем, и вам не захочется возвращаться обратно. Day and night, you can sleep anywhere. Вы можете спать где угодно, день и ночь. And especially I told Jagannath Puri, climate is very sweet also. И также в Джаганатхапуре очень благоприятный климат. No cold and no hot. Там не жарко, не холодно. No need AC or no need heater system. Там не нужен кондиционер или отопление. If a little bit hot, then shower of rain come. И если там только начинается жара, то тут же идет дождь. Then automatically body will be cooling. И тут же ваше тело охладится. Understand this? Many people, they are also sleeping outside. Множество людей не спят снаружи. Many years they also doing this. Много лет они это делают. No need to go anywhere. Не нужно никуда идти. Very nice prasadam, Lord Jagannath darshan, Там прекрасный просад, даршан Господа and Джаганатхи. sleep anywhere. И вы можете заснуть где угодно. Ladies, and many shower also is there. You can take bath. Everything very nice, beautiful arrangement also. Там все так прекрасно устроено. And you will forget. And day and night. Dень и ночь. And you will forget to the date. Today, what date? But today is Sunday, Monday, you forget. Because you already absorbed with Lord Jagannath. Вы забудете даже какое число. Вы будете полностью погружены в Господа. You completely lost your mind in there. Вы просто потеряете свой ум там. So when Gopkumar heard these glories of Lord Jagannath, Итак, Гопакумар, он услышал о славе Господа then Джаганатхи, Gopkumar, his desire coming, I have to go Jagannath Puri. и к нему пришло это желание, я хочу отправиться в Джаганатхапури. Then he chanted Gopal mantra. И он стал воспевать Гопала Then мантры, very quickly he arrived in Jagannath. и очень быстро он прибыл в Джаганатхапури. Oh, very nice, beautiful place. О, какое замечательное место! Understand? Have you been Jagannath Puri? Вы когда-нибудь были в Джаганатхапуре? Who went Jagannath Puri? Кто был в Джаганатхапуре? Who did not come Jagannath Puri? А кто не приезжал в Джаганатхапуре? Поднимите руки. They did not come, so they left. Вы не были там, вы, значит, это пропустили, значит, нужно приехать. They went to Jagannath Puri. Людей? И кто ушел сейчас? А, наверное, сейчас уже все это сорвались и побежали в Джаганатхапури. Okay. When Gopkumar arrived in Jagannath Puri, when he saw Lord Jagannath, his heart completely got melted. И когда Гопакумар, он прибыл в Джаганатхапури, и когда он увидел Господа Джаганатху, его сердце тут же растаяло. And every day he used to take darshan, very nice, beautiful Lord Jagannath. И каждый день он стал получать даршан прекрасного Господа Джаганатхи. But I told, in 3 hours, the Jagannath temple closed. Но, как я уже сказала, на протяжении 3 часов храм Джаганатхи закрыт. That means Lord Jagannath, he takes rest, how many hours? 3 hours. Это означает, что Господь Джаганатха, он отдыхает 3 часа в день. That time Gopkumar, he also felt pang of separation from Lord. И тогда Гопакумар, он почувствовал боль разлуки с Господом. Then he remembered his guru И он вспомнил о своем гуру and also shedding tears. и стал плакать. Look these things. So Gopkumar, he saw, and the king himself every day used to come take darshan to Lord Jagannath. Итак, Гопакумар, он увидел, как сам царь приходит получать даршан Господа Джаганатхи. And he also offering his prayers to Lord Jagannath. И он предлагает свои молитвы Господу Джаганатхи. And this is the tradition of Lord Jagannath Puri. Такова традиция Джаганатхапури. And especially once a year, Lord Jagannath, he comes out from the temple
and he gives darshan to all the fallen living entities. И в особенности раз в год Господь Джаганатха, он выходит на улицу и дарует свой даршан всем падшим живым существам. For this regard, Lord Jagannath, one name is called Patit Pavan. Поэтому Господа Джаганатху называют также Патита Павана. He is the savior of all the fallen living entities. Он спасает всех падшие живые существа. I told also Lord Jagannath temple, those who are white-skinned people, they cannot enter. Как я уже сказал, белокожие преданные не могут входить в храм Джаганатхи. They are using this word, non-Hindu cannot enter in the temple. И они говорят то, что ни хинду не могут входить в храм. Who knows? This tradition is going in their temple of Lord Jagannath. Кто знает, откуда взялась эта традиция в храме Господа Джаганатхи. Those who are non-Hindu, they cannot enter. А не хинду, они не могут войти туда. Understand? Понимаете? But when this rule has come, И откуда взялось это правило? who knows? Кто знает? No one can say anything. Никто ничего не может сказать. Because this tradition is coming. Эта традиция уже издавна идет. Understand? One Muslim boy. Однажды один мусульманский юноша, His name was Salve, которого звали Салвей, Muslim boy. мусульманин, He went in the battlefield with his father. отправился на поле боя со своим отцом. Then only 16 or 17 years old. Ему было 16 или 17 лет. But in the battlefield, his father killed, left by. Но на этом поле сражения его отца убили. Then Salve, he also fought against the enemies. И Салвей, он также сражался с врагами. Then he was very brave boy. Он был очень, Then Браво, что ли? храбрый юноша. he fought against the others party. И он сражался против врагов. But in the battlefield, he completely wounded. На поле боя его ранили. And then so many arrows stuck his body. И столько стрел вонзилось в его тело. He fell down Он упал down in the battlefield. на поле сражения. He about to die. И вот уже был готов умереть. But his first impression, sanskar, Но у него было предыдущее самскара, впечатление. he called out loudly, "Hey Jagannath, save me, save me, save me." Он стал громко взывать: «О Джаганнат, спаси, спаси меня!» Why? Because then Lord Jagannath came in front of him. И действительно, Господь Джаганнатха, он предстал перед ним. Just Lord Jagannath with his very merciful hand and touch his body, then his body become very and calm and pure. И когда Господь Джаганнатха вот своей милости рукой коснулся тела этого юноши, All his pain automatically disappeared. то вся боль тут же ушла из тела этого мальчика. Then he became very surprised. И он удивился, How Lord Jagannath is the Patit Pavan, savior of all the fallen living entities. насколько же Господь Джаганнатха, он является Патита Паваной, спасателем, If спасителем anybody всех падших душ. call out to him, and he will give darshan. Кто бы к нему ни пришел, он дает свой даршан. Just his darshan with his lotus eyes, then all your distress and happiness will disappear. Только лишь если вы получите даршан, его лотосный глаз, то тут же все страдания и проблемы покинут вас. So maybe your question will come. Salve, he was Muslim boy. Muslim people, they never and uttered the name of Hindu god's name. И может возникнуть вопрос, это же мальчик-мусульманин, он же никогда не... Откуда он знает это имя бога индусов This is true. и религии They are хинду? very fanatics. Потому что они очень фанатичные мусульмане. Understand? They are very fanatics. У них столько фанатизма. Maybe Hindu people, they can call out the name of Allah. But Muslims, they were never called out Lord Jagannath. Индусы, может быть, даже могут произнести имя Аллаха, но мусульмане никогда не произнесут ничего, кроме Аллаха. You understand? Very rare. Очень-очень редко. Sometimes you are looking, but very, very Иногда rare. такое бывает, но это огромная редкость. So maybe question will come, how possible the Muslim boy, Salve, he called out, and the name of Lord Jagannath, he Jagannath, save me, save me. Save me. И может возникнуть вопрос, как же
Вот почему этот мальчик, мусульманин, он стал вызывать Господа Джаганатху, чтобы тот его спас. So why these impressions come in his heart? Почему это впечатление пришло в его сердце? Called out, taking the name of Lord Jagannath. И он стал звать, вызывая к имени Господа Джаганатхи. Actually, this Salve's mother, and she was a Brahmani, Hindu. На самом деле мама Салвея была брамани, хинду. One Salve's father kidnapped his mother. И отец Салвея, его отец мусульманин, похитил ее, украл. So in the womb of the Brahmani, the Salve he born. И Салвей он родился из лона брамани. So for this regard, his mother Brahmani sometimes glorified about Lord Jagannath. И поэтому его мать брамани, она иногда рассказывала, прославляла Господа That Джаганатху. means his mother gave impressions in the heart of Salve И поэтому это впечатление вошло в сердце Салвея. and told, "Hey Salve, in your life any calamity will come. И она сказала: Салвей, в твоей жизни, если придет какая-нибудь беда, You must call out the name of Lord Jagannath. позови, обратись к Господу Джаганатху. He is very merciful and wonderful." Он очень милостив и великодушен. Understand? So for this regard, these impressions coming in the heart of Salve Muslim boy. Итак, это впечатление вошло в сердце этого юноши Салвея. So spontaneous, he called out Lord Jagannath. Hey Jagannath, save me, save me, save me. И спонтанно он стал взывать Господу Джаганатхи: «О, Джаганат, спаси меня!» Then Lord Jagannath appeared in front of him in the battlefield. И тогда сам Джаганатха предстал перед ним на этом поле сражения. Just Lord Jagannath giving darshan with lotus eyes И Господь Джаганатха, он даровал свой даршан своих лотосных глаз and touched his body. и коснулся его Then тела. all his pain, everything is disappeared. И тогда вся боль тут же ушла из тела Салвея. So for this regard, Salve has so much faith with Lord Jagannath. И поэтому у Салвея появилась столько веры в Господа Oh, Джаганатху. Lord Jagannath, he is very merciful. О, Джаганатха настолько милостив. He gave me rebirth. Он мне дал второе рождение. And then he left the battlefield. И тогда он оставил это поле And he сражения. was running, and coming in Jagannath Puri. И что есть мочи побежал и прибыл в Джаганатхапури. And he wants to direct take darshan to Lord Jagannath. И он хотел напрямую получить даршан Господа And he Джаганатхи. was chanting, Lord Jagannath, Jai Jagannath, Jai Jagannath. И он все время воспевал: «Джай Джаганат, Джай Джаганат». Jagannath Sami Naina Patagami Bhavatu Me. Jagannath Sami Naina Patagami Bhavatu Me, Bhavatu Me. Jagannath Sami Naina Patagami Bhavatu Me. Jai Jagannath, Jai Jagannath, Jai Jagannath, Jai Jagannath, Jai Baladev, Jai Jai Subhadra, Jai Jagannath, Jai Subhadra, Jai Jagannath, Jagannath Swami Nanavatarami, Jagannath Swami Nanavatarami, Bhavatu Me, Bhavatu. So Salve the Muslim boy, he was running. Итак, этот мусульманин Салвей, он очень быстро бежал. He wants to direct take darshan to Lord Jagannath. В надежде получить прямой даршан Господа Джаганатхи. But when he came in the main gate of Lord Jagannath, that is called Lion Gate, Singhadarbajar. Но когда он пришел к видным вратам храма Джаганатхи, If you go Jagannath Puri, there are 4 gates and 4 entrance. если вы придете в храм Господа Джаганатхи, то там есть 4 главных входа, и в них располагаются 4 главных двери, And врата. main entrance, that is called Lion Gate. Первый, главный вход – это львиные врата. In front of the Lion Gate, you can see Arun Stamba. И напротив них находится вот эта колонна Аруна Стамба, Garuda Stamba, Гаруда Стамба. Garuda Stamba. Very nice. Очень красивая. So when he came,
that time Brahmanas stopped to him. И когда он прибежал туда, браманы остановили его. Hey, you are Muslim boy. Эй, ты же мусульманин, You are big beard. у тебя большая борода. And we Muslim on kinds of their what is called dress. И у них особая одежда. Muslim uniforms. Understand? They're putting lungi То есть у них особые там штанники and also another al-khalwa coat. и такое пальтишко. You have seen it now? Вы видели когда-нибудь? Automatically you can understand. Oh, you are Muslim. Если человек придет в такой You are одежде, not Hindu. то есть они сразу поняли, что это You cannot мусульманин. enter. Ты же не хинду, ты мусульманин, ты не можешь войти. So they stopped. Pujari stopped. Поэтому пуджари остановили, Brahman stopped. браманы But остановили no, его. no, I have to take darshan Lord Jagannath. Нет, нет, я хочу получить даршан Господа Джаганатхи. But they do not listen his any word. Но они ничего не слушали. They stopped. Они просто остановили его. Then he fainted and fell down. И тогда этот юноша, он потерял сознание и упал. Then Lord Jagannath is very smart. Just same Lord Jagannath, he came out from main temple and appeared in front of main gate. И тогда Господь Джаганатха, он настолько милостивый, он вышел из храма и проявился перед главными вратами. For this regard, that Jagannath name is called Padit Pavan Jagannath. И поэтому этого Джаганатха перед главным входом называют Патита Павана Джаганатх. Padit Pavan Jagannath. And same Jagannath, you are looking and main gate and same Jagannath inside also. Тот же самый Джаганатх, которого вы видели в храме, видите в храме, он же также перед вратами находится. You understand? Have you seen Padit Pavan Jagannath? Вы видели Патита Павана Джаганатху? You can main gate, you can see. Перед главными вратами вы можете видеть. Understand? Those who are not can enter in the temple inside, they have the same Jagannath is there. То есть те, кто не могут войти внутрь храма, они могут получить даршан Патита Павана Джаганатхи снаружи. You cannot go inside, so think maybe inside Thakurji, maybe nice or more. I think same. Вы можете думать, что, наверное, внутри это ходят же более красиво. На самом деле они одинаковые. For this, your curiosity come. No, I have to go. И поэтому у вас возникает вот этот интерес. Нет, я хочу внутрь. Sometimes Western devotees, Иногда западные. they also laying down on the rays of the sun and try to become like Ложатся загорать, чтобы их кожа стала темной, чтобы они сошли за индусов. and cover their body with the cloth. Покрывают свои тела одеждами They enter inside. и входят внутрь. And some Western Некоторые западные, они так делают. Understand? I heard many Westerners. they Я will- слышала, что многие западные, они так пробрались туда. It was beaten, no? Huh? They was beaten. If they find if they catch them, Но если так вот кого-нибудь поймают, тогда там эти охранники, они могут жестоко побить и выгнать оттуда. understand? But this is also forbidden. Это запрещено на самом деле, вот так вот проходить. Actually, same Jagannath. You are looking on the outside. Same Jagannath inside. На самом деле снаружи находится тот же самый Джаганатха, что и внутри. Jagannath Swami Nanpatagami Bhagavad. Lord Chaitanya Mahaprabhu stood in front of Guru Stamba and chanting this mantra. И Господь Чайтанья Махапрабху остановился перед Гаруда Стамбой, перед колонной Гаруды и возносил эти молитвы. Understand? If you go inside, there's a Guru Stamba there. Если вы зайдете внутрь, там есть колонна Гаруды, Outside, there's a Arun Stamba. And а inside, снаружи Guru Stamba. Аруна Стамба, а внутри Гаруда Стамба. Колонна Гаруды внутри. Lord Chaitanya Mahaprabhu is very longest person. Господь Чайтанья Махапрабху очень высокий, самый высокий. So for the Lord Chaitanya Mahaprabhu, he used to take darshan very far. И он мог получать даршан In front of издалека. 100 people. Перед ним были сотни людей, которые также получали даршан Господа Джаганатхи. When Lord Chaitanya Mahaprabhu took darshan, his one hand this way, another hand this way. И когда он получал даршан, он левой рукой держался за колонну, а правая была опущена. And so much viraha, separation coming. И у него было столько вираки, разлуки. At that time, the stone melted, and Lord Chaitanya Mahaprabhu 3 fingers print in on that the
И он испытывал столько разлуки, что той рукой, которая была опущена, он держался тоже там, вот как стеночка, видимо, была. И камни не растаяли от жара разлуки Господа Махапрабху, и даже вот отпечатались, есть там отпечаток 3 пальцев Господа Махапрабху. And also the stone melted, then Chaitanya Mahaprabhu's lotus feet. И там также есть отпечатки лотосных стоп Чайтаньи Махапрабху. Внутри. If you go inside, you can see this thing. Если вы пройдете внутрь, вы это This when Lord увидите. Chaitanya was taking darshan to Lord Jagannath. Then Lord Chaitanya Mahaprabhu touched the wall, and one hand this way, another way. And then wall melted, and Lord Chaitanya Mahaprabhu's fingerprints on the wall is there. Still is there also. И внутри храма там есть место, где Господь Чайтанья Махапрабху стоял, получал даршан Господа Джаганнатхи. И вот второй рукой, которой он касался стены, эта стена, она растаяла от жара тела Господа Махапрабху, который был охвачен разлукой. И там остались отпечатки его лотосных пальчиков. And once one old lady Однажды одна старушка, who lived in Jagannath, которая жила в Джаганнатхапуре, and that's called Adivasi. которую звали Адиваси. What is called? Brigands, no? What is called? Абориген? Aborigine. Ну да, местная старушка. So she was old lady. She cannot take darshan to Lord Jagannath. Она была пожилой, поэтому не могла получать даршан Господа Джаганнатхи. But she wants to take darshan to Lord Jagannath. Но ей так хотелось получить даршан, So she was again and again jumping поэтому она to take подпрыгивала, darshan to Lord Jagannath. чтобы увидеть Джаганнатху. Sometimes very difficult to take darshan to Lord Jagannath because in front of 100 people. Иногда даже очень тяжело получить даршан Then Джаганнатхи, you have потому to что jump. перед вами сотни людей, поэтому вам не нужно просто подпрыгивать даже. Understand? So in this way, that old lady, understand, village lady, И так эта старушка, she can't take деревенская darshan to Lord бабушка, Jagannath. она не могла получить даршан Господа Джаганнатхи. She came very close to Lord Chaitanya Mahaprabhu. И она подошла очень близко к Господу She did Чайтаньи not think Махапрабху. this is Chaitanya Mahaprabhu saying Bhagavan. Она не понимала, что это своя Бхагаван, что это So Lord Chaitanya Махапрабху. Mahaprabhu hand this way. Then, И рука Господа Махапрабху была опущена таким образом, Гурудев показывает. then she hold the shoulder of Lord Chaitanya Mahaprabhu. И она схватилась за плечи Господа Чайтаньи Махапрабху, One feet, и своей she стопой put the hand of Lord Chaitanya Mahaprabhu. она оперлась о ладошку Махапрабху And she climbed и on the вскарабкалась shoulder of Lord Chaitanya ему на Mahaprabhu. плечи. She was thinking, oh, this is maybe one Она ladder. подумала, что может это какая-то лесенка She did там. not think this. Она не понимала, что это сам Махапрабху. She climbed on the shoulder of Lord Chaitanya Mahaprabhu. И так она вскарабкалась к нему на плечи. And she was very happy to darshan to Lord. И она была так счастлива и радостно получала даршан Джаганнатхи. In the meantime, the associate of Lord Chaitanya Mahaprabhu, hey, what you do this? И через некоторое время спутники Махапрабху Hey, заметили Chaitanya это. Mahaprabhu said, Bhagavan, О, что же ты делаешь? Это же сам Бхагаван. not different from Jagannath. Он не отличен от Джаганнатхи. Not only this, Не только это. this sannyasi. Он же саньяси. What are you doing? Ты что делаешь? Climb on the shoulder of sannyasi. Залезл на плечи саньяси. But Lord Chaitanya Mahaprabhu Но Чайтанья Махапрабху smiled and told all улыбнулся и his сказал всем своим спутникам: don't disturb her. не беспокойте ее. And how she has so much eagerness to take darshan to Lord Jagannath. У нее столько жажды получить даршан Господа Джаганнатхи. And Mahaprabhu humbly told, I Махапрабху have смиренно no сказал: this types of eagerness to take darshan to Lord Jagannath. даже у меня нет столько жажды получить даршан Господа Джаганнатхи. And Chaitanya Mahaprabhu is saying Bhagavan. Чайтанья Махапрабху это своем Бхагаван. And now А сейчас that lady she climbed on the shoulder of Lord Jagannath. эта бабушка вскарабкалась к нему прямо на плечи. And so in this so many lives, if you go to Jagannath Puri, take darshan, many Mahaprabhu's lila automatically will come. Итак, если вы отправитесь в Джаганнатхапури, вы получите даршан многих мест, где Махапрабху являл свои лилы. Understand? Понимаете? So now come the Gopkumar. He every day used to come in the temple of Lord Jagannath. Итак, Гопа Кумар каждый день приходил в храм Господа Джаганнатхи и получал его даршан. Just 3 hours when close the main gate of Lord Jagannath, then he felt pang of separation. А вот те 3 часа, когда Господь Джаганнатха отдыхал и храм закрывали,
Гопакумар стоял снаружи и испытывал боль разлуки. And sometimes close the door of Lord Jagannath. Then he used to come on the beach. И когда храм Джаганатхи закрывался, Гопакумар приходил на берег океана And remembering Vrindavan. и памятовал о Вриндаване. Understand? This ocean is as like Yamuna, Он думал, что этот океан подобен Ямоне, because the water of the ocean is like black and blue color. потому что океан тоже голубого цвета. On the beach, so many trees look like and the forest of Vrindavan. И там было столько деревьев, которые были похожи на лес Вриндавана. So Gopkumar sometimes he walked on the beach И поэтому Гопакумар, он иногда прохаживался по пляжу and remembering Vrindavan. и памятовал о Вриндаване. But when he remembered the Vrindavan, then so much separation coming in his heart. Но когда он вспоминал о Вриндаване, столько разлуки приходило в его сердце. Gurudev. Разлуки по своему What Гурудеву. is the name Gurudev? Как его зовут его гуру? Джаянта. Then he shedding tears И он лил слезы and crying. и так плакал. One day Gopkumar, he was walking on the beach. И однажды Гопакумар, он прохаживался по берегу, Then suddenly his guru, по Jayanta, пляжу, и неожиданно его гуру Джаянта предстал перед ним. then Gopkumar cannot survive himself. А Гопакумар, он не смог сдержать себя. He just hold the lotus feet of his Gurudev. Он тут же бросился и обхватил лотосные стопы своего Гурудева And shedding tears. и лил слезы. He could not speak any word. Он не мог произнести ни His throat слова. completely choked. Его голос Tears прервался, running down. слезы потекли. And what will speak? Nothing. Что он мог сказать? Just Ничего. give an example. If you lose something, Как, например, если вы что-то very теряете, precious, valuable thing, очень-очень ценное, then suddenly you get returned back. то вам очень хочется это вернуть. Then you will be what will do? И если вам это You возвращают, thinking, oh, this is dream. что вам кажется? Вам кажется, что это сон. Just to give an example. Такой пример. One widow Brahmani, Одна вдова Брамани, his son left body. у нее умер сын. Then she was crying. Она заплакала. Understand? Понимаете? His son's body is coming in the cremation place. Cremation И place. тело ее сына уже направлялось в крематорий. Almost Вот-вот. his body is going to burn in the fire. Тело ее сына должны были сжечь в огне. But that Brahmani, widow Brahmani was crying because only his one son. Но эта вдова, она так плакала, потому что у нее был всего лишь один сын. And she was crying and crying. Она так сильно плакала. In the meantime, one sadhu came. Неожиданно туда пришел один саду. And sadhu with a mystic power. И с помощью своей мистической And силы returned back his son's life year. этот саду, он вернул жизнь в тело этого мальчика. Then his son alive. Этот сын, этой Брамани, он ожил. Then widow Brahman was saying. И эта вдова, она не могла ничего произнести. Ничего не понимала. So much bliss, ananda coming. И столько блаженства, ананды пришло к ней. But simultaneously, he thinking, oh, this is not true, this is maybe dream. Но в то же время ей казалось, что это все неправда, это понарошку происходит. Then again he feeling separation. И вновь она почувствовала разлуку со своим сыном. But still his like son. And on his chest. Но все еще ее оживший сын пребывал у нее на груди. Understand? Понимаете? Because sadhu with his mystic power. Потому что саду His son, her son alive. с помощью своей мистической силы оживил ее сына. But widow lady is thinking, no, this is maybe dream. Но эта вдова, она думала, нет, наверное, это какой-то сон. My son left body. Мой сын умер. How possible? Who Как died возможно to be alive again? оживить того, кто умер? This is not maybe I am looking this is a dream. This is not. Наверное, мне сейчас это все снится. Simultaneously, Точно так two же. things is coming. Две вещи произошло. Meeting his son То есть она встретилась со and своим feeling сыном separation from his son. и чувствовала разлуку с ним. Because he's looking. Потому Because что he's looking. она видела, What he's looking? His son alive. что ее сын ожил. And son's also calling out him, mama. И сын, он также звал ее, мамочка, мама. And embracing her chest. И он обнимал ее грудь.
Or simultaneously she thinking, no, this is not true. Но в то же время она думала, наверное, это неправда. This is a dream. Это What какой-то I'm сон, то, что я вижу. This is true or I am only dream? Это правда или это всего лишь сон? Look this thing. Посмотрите. At a time meeting and at a time feeling separation. То есть в то же время была их встреча, и она чувствовала разлуку. Because why she is very happy? Почему она была Because her счастлива? son alive again. Потому что его сын ожил вновь. She lost Она her son. потеряла And своего again returned сына, back her son's life. но теперь вновь So обрела she его was жизнь. so much Поэтому good, so она much так была happiness. счастлива. Столько счастья было. For this regard, her throat completely choked. И поэтому ее голос Tears полностью will come. прервался, и у нее струились слезы из глаз. In the same way, she feeling separation from her son. Но в то же время она чувствовала разлуку со своим сыном. In the same way, Gopkumar, Таким же образом Гопа Кумар he told him, Mathur Brahmanam, сказал: «О Мадхурский Брахман, when suddenly I saw my Gurudev, когда неожиданно я увидел своего Гурудева, then I'm thinking, how possible? я подумал, как такое возможно? So many years passed, Столько лет прошло, and I did not see to him. я его не видел. Now he appeared. Теперь он проявился. Oh, maybe this is my dream, this is not true. Наверное, мне это снится, This это is only my неправда. sentiments. Это только лишь какие-то мои сентименты. But still, Gopkumar still he observed. Но при этом Embraced он все the равно lotus feet of his обнимал guru. лотосные стопы своего гуру. What's the name of his Guru? Как зовут его гуру? Джаянта. Его зовут Джаянта. And he was crying and shedding tears. И он так сильно плакал. Understand? In this way. And he could not speak with him. И он не мог заговорить с ним. Just is looking. Он только лишь The lotus feet of созерцал. Gurudev. Just Лотосные is looking стопы the lotus face Гурудева. of same that Guru. И смотрел в лицо своего гуру. And shedding tears. И лил слезы. That time Jayanta told, hey Gopkumar, Тогда Джаянта сказал: «О Гопа Кумар, don't worry, не беспокойся, I am always with you. я всегда с тобой. Why are you feeling separation from me? Почему ты чувствуешь разлуку со мной? Don't worry, you are alone. Не волнуйся, не думай, I'm что ты always одинок. with you. Я всегда с тобой. Sometimes I'm visible, sometimes invisible. Иногда видимо, иногда Sometimes невидимо. always I'm staying with you. Я всегда нахожусь с тобой. And your relationship with me, that's eternal. Твои взаимоотношения со мной вечные. Understand? Nitya Понимаете? Samanda, Chira Nitya Samanda. This is Nitya your Sambandha. relation with me eternally. I am Твои always with you. взаимоотношения со мной And вечные. Я всегда с тобой. I am giving blessing to you. Я благословляю тебя. This is your how is it called? Eternal form, Gopakumar, Gop form. Это твой вечный Ага. облик пастушка, Гопа Кумар. And this is the spontaneous nature, rasa, melus of Sakkava. И он написал ему его спонтанную природу, его расу, его природу, его облик, что он в всякой расе. I am always with you. Я всегда с тобой. And again I will meet with you again. И я вновь встречусь с тобой Don't позже. worry, again I will give darshan to you. Не беспокойся, вновь я дарую тебе свой даршан. In this way, Gopkumar gave him, in this way, Jayanta, his Gurudev, gave blessing and again, patting on his back. И поэтому Джаянта, он вновь давал ему свои благословения и похлопывал его по спине, гладил. Then Gopkumar, his body started to shake. И тело Гопа Кумары стало трепетать, Understand? Then he fainted. и он потерял сознание. Again he returned back his conscious. А когда он очнулся, Then he saw the Gurudev not in there. он увидел, что его гуру вновь не было с ним. Understand? Понимаете? Then Gopkumar always remembering the mercy of his Guru Jayanta. И Гопа Кумар, он постоянно памятовал о милости своего гуру Джаянты. So Gopkumar told, hey Mathur Brahman, in this way, my Gurudev, he gave me darshan. И Гопа Кумар сказал: «О Мадхурский Браман, таким образом мой гуру Джаянта давал мне даршан». So now I'm feeling pang of separation, and again I feel pang of separation from my Guru. И вновь я чувствую разлуку со своим гуру. So how do I survive myself? Как же мне выжить? Then again I returned back in the temple of Lord Jagannath. И тогда вновь я вернулся в храм Господа Джаганнатхи.
when I took darshan, the very nice, beautiful, smiling face of Lord Jagannath, И когда я получил даршан улыбающегося личика Джаганатхи, then my survived my separation from my guru. тогда я смог стерпеть разлуку с моим гуру. Understand? Понимаете? Why? Почему? Because Guru is Krishna, Krishna is Guru. Потому что гуру это Кришна, а Кришна это гуру. Saksad vritrena samastra shastri ruktastata bhav bataiva sadhi kintu prabhurya priyavatashya bandi Guru Sri Charanarvindam. Understand? Actually, according to Tattva Vichar, На самом деле, в соответствии с Татвавичарой, there are difference Guru and Krishna. Krishna is Guru, Guru is Krishna. нет никакой разницы между гуру и Кришной. Jo mantra sa Guru. Mantra means Guru, Guru means mantra. Мантра это гуру, и гуру это мантра. You are chanting Guru mantra, not Guru himself. In front. Вы повторяете гуру мантру, это означает, что это сам гуру. Understand? When you chant this mantra, when your knowledge of relationship will come, then you realize mantra is Guru, Guru is mantra. Когда вы повторяете эту мантру, тогда к вам придут знания о взаимоотношениях, и тогда вы осознаете, что гуру и есть мантра. So for this regard, Jiva Goswami Padi Sandarbha explained this mantra, Jo mantra sa Guru. Mantra means Guru. We are chanting Guru mantra, means Guru is there himself in there. И Шрила Джива Госвами в своих самдарбах объясняет, то, что мантра и есть гуру, а гуру это мантра. Then when your knowledge of relationship will come, Когда к вам придет самбанда гьяна, знание о взаимоотношениях, then your realization will come. тогда к вам придет это осознание. Why you chanting the Nam mantra? Зачем For вы повторяете realization. эту нама-мантру? You feel yourself, self-realization will come. Чтобы почувствовать эту анубхаву, самоосознание. Self-realization, that is called the best realization. Самоосознание – это самая лучшая реализация. If you properly, every day chant Nam mantra, then automatically feeling realization will come. Если вы должным образом будете каждый день повторять нама-мантру, тогда к вам придут эти осознания. So now coming this Gopkumar, when he saw, again he returned back to the temple of Lord Jagannath, and saw Lord Jagannath, very nice, beautiful, dilated eyes, smiling face. И тогда, когда Гопакумар он вернулся вновь в храм Джаганатхи, он увидел в сияющих глазах Господа Джаганатхи, его улыбку. Then he survived his Тогда separation from он him. стерпел, смог вытерпеть разлуку со своим гуру. Understand? And he noticed how the pujaris of Lord Jagannath, the Sarthi Thakurji, И он заметил, как пуджари Господа Джаганатхи служат Такураджи. very beautiful. If you stay in Jagannath Puri, you become very surprised. Если вы будете находиться в Джаганатхапуре, вы будете поражены. The pujari of Jagannath, the Sarthi Thakurji, different way, different Thakurji. When any, what is called, the appearance of Thakurjis, they also decorate Thakurji very nicely. Когда проходят дни явления Такураджи, они так прекрасно украшают Джаганатху. Understand? The appearance of Lord Ramchandra Ramanamami, they also decorate Thakurji as like Lord Ram. И когда, например, Раманавами наступает, день явления Господа Рамачандры, то они наряжают Джаганатху как Господа Раму. And when Janmashtami, А когда Джанмаштами, the appearance of Lord Krishna, явление Janmashtami, Кришны, they decorate Thakurji as like Krishna. они украшают Джаганатху как Кришну. And in Jagannath Puri, every day, so many kinds of utsav, celebration is going В on. Джаганатхапуре каждый день проходят какие-то праздники, утсавы. Understand? If you go to Lord Jagannath Puri, you will forget everything. И если вы Completely придете в храм forget. Джаганатхи, вы обо всем позабудете. You can even don't know today, which date, you don't know. Вы забудете, какая дата, какой день When недели. sun goes down, when night, or when day, you can forget. Когда солнце всходит и когда заходит, вы обо всем этом позабудете. Understand? So much nice, beautiful happiness, bliss is going on in there. Там столько счастья и блаженства. Even Lord Jagannath, when he used to go take rest, that the very young girls, Devdasis, they glorified about Vrindavan, Lila Katha. И когда Господь Джаганатха уже собирается отойти ко сну, то юные девочки, Деви Даси, начинают прославлять вриндаванские лилы Кришны. Jaya Jaya Deva Hari. Sita Kamala Kocha Mandala Dhrita Kundala Kalita Lalita Vanamala
Jaya Jaya Devahari Lita Lalita Vanamana Jaya Jaya Devahari Oh Hare Krishna Govinda Gopala Jaya Jaya Devahari Jagannath Puri. Такое удивительное Джаганнатха Пури. And so Gopkumar, he told in this way, hey Mathur Brahman, I completely absorbed taking darshan to Lord Jagannath. И Гопакумар сказал: «О Мадхурский Брахман, я был полностью погружен в созерцание Господа Джаганнатхи, Because Lord Jagannath Puri look like Vrindavan. потому что Джаганнатха Пури выглядит как Вриндаван». Actually, Lord Jagannath Puri, that is called part of Dwarka. На самом деле Джаганнатха Пури — это часть Двараки. Understand? And Dwarka Puri, the part of Dwarka. Дварака Пури, часть Двараки. And but if you go, so many kinds of stimulation coming in your heart as a Vrindavan. Но если вы туда отправитесь, то столько стимулов придут в ваше сердце, как будто вы во Very Вриндаване. nice, beautiful forest that is called Jagannath Vallabh Uddan. Такой красивый сад, Джаганнат Валаба Удан. And Uddan means Удан forest. означает лес, Garden. сад. You go to it, same all kinds of fruits trees are in there. И там те же самые фрукты и деревья, как и во Вриндаване. And ocean is as a Jamuna. Океан, как Ямуна. And all kinds of uddipan, stimulation coming in Jagannath. И столько удипан, стимулов в Джаганнатхапуре, напоминающих Вриндаван. So Gopkumar told, when I was staying in Jagannath Puri, that time this is Vrindavan. И Гопакумар сказал: когда я жил в Джаганнатхапуре, мне казалось, что это Вриндаван. So my heart completely was stolen in there. И мое сердце было полностью похищено. But sometimes I feel separation from Vrindavan. Но иногда я чувствовала разлуку с настоящим Вриндаваном. Why? Почему? Look, two things. You drink milk, Посмотрите, например, вы пьете молоко, or if you drink the, what is called? Chant. Chant means what is called? Пахта. Как она? э, Understand. Buttermilk, no? Yeah, mothermilk. или, например, если вы пьете пахту, Different taste. Yeah. So, If вкус you not разный. eat there, so what will you do? Just to drink some buttermilk. если бы не было молока, вы бы постоянно эту пахту пили. Understand? But taste is different. But some taste is something is better than nothing. Но вкус различный, но что-то лучше, чем ничего. But Vrindavan is Vrindavan. Но Вриндаван — это Вриндаван. Jagannath Puri, actually not real Vrindavan. This is called stimulation, uddipan coming. А Джаганнатхапури — это не настоящий Вриндаван. Там только лишь находится Удипаны, он похож. Those are high class exalted devotees. They are thinking, oh, this is ocean. No, this is not. This is Yamuna. И очень возвышенные преданные, они думают, что нет, это не океан, это Ямуна. This is as like Lord Chaitanya Mahaprabhu. Так же, как Господь Чайтанья Chaitanya Махапрабху. Mahaprabhu, oh, this is Yamuna. Он всегда говорил: о, это Ямуна. That the garden, he is thinking, oh, this is Vrindavan. А этот лес, он говорил, что это Вриндаван. That Chatak Parvat, that mountain, they sand and heap up, what is the mountain, what is it called? And sand. They thinking this is Chatak Parvat. This is Giriraj Govardhan. А холм, Чатак Парват, он его называл, что это Гираж Гвардхан. Understand?
and they also one banyan tree, thinking, oh, this is Bansi what? И там было дерево баньян, и он думал, что это бамшиват. Understand? This is Uddipan. Those who are Mahabhagavad thinking this is Vrindavan. И это Удипаны и Махабхагават, они всегда думают, что это Вриндаван. I said, this is not true. На самом деле, но это же не так. So Gopkumar, he told, hey Mathur Brahmanas, in this way, I was staying in Jagannath Puri. И Гопакумар сказал, таким образом я жил в Джаганнатхапуре. And I saw how king himself and worship Thakurji. И я видел, как Рамба, как царь поклоняется Такураджи. So many opulence is there. Там столько величия, богатства. So one day I was chanting Gopal mantra. И потом я повторял Гопал Then I мантру. was thinking, if I would the king of Jagannath Puri, then I would serve Lord Jagannath very nicely. И он подумал, вот если бы я стал царем Джаганнатхапури, я бы стал так прекрасно поклоняться Такураджи. Again coming this mantra is very powerful. Опять к нему пришло это желание. И помните, мантра очень могущественна. Then Gopkumar, he became the king of Jagannath. Итак, Гопакумар, он стал царем Then Джаганнатхапури. how? Lord Jagannath himself told the king of Puri, Сам Господь Джаганнатха, он сказал царю Пури, hey, king, and after your death, Gopkumar, he will be the king of this Jagannath Puri. «О царь, после твоей смерти царем Джаганнатхапури должен стать этот юноша, Гопакумар». Then the king left body, then Gopkumar, now he the king of Jagannath Puri. Тогда царь оставил свое тело, и царем Джаганнатхапури стал Гопакумар. But one thing tell to you, Gopkumar, he became king of, what is his name? Ananta Padmanabh. Now he is the king of Jagannath Puri. But always he is what? Simple dress of Vrindavan. Но смотрите, еще такой момент, когда Гопакумар, он был царем Анантападманабхи, и сейчас он стал царем Джаганнатхапури, при этом он никогда не менял свои одежды простого пастушка, вриндаванского пастушка. He did not put the royal dress. Он не надевал эти шикарные царские одежды. The, what is called? Crown. Crown on his head. Он никогда не надевал корону, раджмукут. This is one thing also. Gopkumar, Это очень he важно. told, Гопакумар сказал, though I become the king of Ananta Padmanabh or in the king of Jagannath Puri, but always I am as like cowherd boy. This is my same dress. I did not change my dress. что несмотря на то, что я был царем Анантападманабхи, а потом Джаганнатхапури, я никогда не менял своих одежд. Я был в той же самой одежде пастушка. Because of my spontaneous nature, and also dress I want to stay. Потому что это была моя спонтанная природа, мне хотелось быть в этих одеждах. Bolo Vrindavan Bihari Lal. Then what happened? Tomorrow we'll discuss. И что было дальше, мы расскажем завтра. Jai Jagannatha, Jaya Jagannatha. Jai Jagannatha.